Всем привет, это Роман Булыгин, моя компания «Печная грамота», и представляю вам первый у нас в этом году теплонакопительный камин из старинного царского кирпича XIX века. Мы назвали этот кирпич «Подкова», потому что венчает арку перекрытия у нас над топкой кирпич с клеймом «Подкова». Редкий достаточно кирпич. В целом у нас в традиции нашей компании это показывать клейма других заводов, тех кирпичей, которые мы используем. Но в данной ситуации мы отошли от этого, и в целом внизу на первом этаже камин выглядит строго, так достаточно вкладки, но при этом очень и очень интересно. Пол поднимется на 2 кирпича, не меньше, поэтому здесь такой сделан достаточно массивный постамент, но реально он будет чуть поменьше. Естественно, сверху стоит изразцовое клеймо «Печная грамота». Это как знак высочайшего качества данного изделия. Основу здесь составляет каминная топка, чугунная каминная топка «Кратки». И здесь очень качественный, здесь на этом объекте заказчик выбрал по нашей рекомендации очень качественный дымоход Шидель Периметр Ультра. Это такой достаточно свежий дымоход, который недавно начала компания Шидель поставлять на российский рынок. В чем отличие? У нее внутренняя труба, миллиметровая сталь АИСи 316. Для специалистов это такой серьезный показатель. Раньше это было доступно только европейским потребителям, сейчас немцы начали к нам это все привозить с того года, с середины где-то. Мы, естественно, его сразу использовали. Сейчас зима, мы дымоход не смогли сейчас вывести на крышу, поэтому, к сожалению, не затопим. Это теплонакопительный камин из полнотелого кирпича, то есть суть работы: от каминной топки будет нагреваться кирпич, и в целом, помимо колоссального эстетического удовольствия, которое получит заказчик, он получит еще теплое сооружение. То есть вся вот эта вот кирпичная кладка, она будет нагреваться, и будет нагреваться фактически как печь. В целом, конечно, это не особо, это, может быть, было бы интересно, такая функция и такая опция дачникам. Но в целом здесь будет центральный дом большой, будет центральное газовое отопление, но как альтернативный резервный источник тепла почему бы и нет. То есть весь этот кирпичный массив, еще раз повторюсь, он нагревается. То есть это такая большая печь. И помимо еще всего прочего, естественно, камин и огонь можно жечь, фактически не переставая, без остановки, сколько душе угодно. В отличие от какой-нибудь печи, которую долго гонять нельзя, и в отличие от, чем хороша каминная топка со стеклом, она безопасна. Она очень безопасна. Если за натуральным камином нужно следить, и большой уход, натуральный камин я тоже очень люблю, то здесь абсолютно безопасная история, в доме дети будут, и вот заказчик именно выбрал такого плана камин. И сейчас я перейду на второй этаж и покажу вам, какая там труба. А на втором этаже получилась вот такая труба. То есть вообще здесь проходит стальной сэндвич. Он тоже красивый, но заказчик принял решение, здесь будет спальня, и заказчик принял решение не оставлять железную трубу, не зашивать ее каким-то коробом, а украсить ее так, как мы умеем, так, как делает обычно наша компания. И уже здесь представлены, мы оторвались, так сказать, по полной, и здесь видны по максимуму клейма всех кирпичных заводов, кирпич, который мы здесь использовали на данном объекте. То есть все эти заводы, это старинные заводы, царские, заводы дореволюционные, которые производили приблизительно с середины до конца XIX века, производили этот кирпич. И этот кирпич мы сейчас используем в работе. Здесь, давайте покажу, кирпич Подкова. Да, мы вообще назвали этот камин Подкова, потому что там внизу арку венчает как раз кирпич с этим клеймом.
И посмотрите, сколько здесь клеем. Здесь есть очень редкие клейма. Вот ключ Соболева, Ижора, Ким. Все это заводы. И это лишь малая часть тех заводов, которые работали до революции. То есть фактически у нас завод «Звезда», ПК, Громов. Это малая часть, лишь малая часть тех заводов, которые работали до революции в России и которые были полностью ликвидированы после революции. К сожалению, и такого кирпича, соответственно, мы больше не видим. Ну, как мы его видим, да, вот мы его используем. Слава Богу, есть те, кто продает такой кирпич, а мы с удовольствием строим из него наши прекрасные сооружения. Посмотрите, какая роскошная совершенно труба. За всю нашу деятельность, за всю нашу историю работы нашей компании с кирпичом, это второй заказчик, который вот решил у себя поставить на втором этаже вот такую вот трубу, такую красоту. После отделки здесь, конечно, будет великолепно. Все, с вами был Роман Булыгин, компания «Печная грамота». Всем удачи, счастливо, пока.